Ну и то, что Путин не в лучшей форме, вчера было прекрасно видно по его обращению к Федеральному собранию. И слышно. И слышно. Вот эту речь он еле выкашлял, будем правду говорить. Ну а вот что важно, накашлял ли что-то важное он в этой своей речи и на что стоит обратить внимание, давайте нам в этом поможет разобраться известный политтехнолог Аббас Галямов присоединяется к нашему эфиру. Аббас, здравствуйте, спасибо, что нашли время. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, Аббас, не открою ни для кого тайну, что вы в свое время были спичрайтером Владимира Путина, одним из спичрайтеров. Вот работу ваших коллег нынешних, которые писали речь вчерашнюю Путину, на сколько баллов бы вы оценили? Хоть что-то важное вы услышали из этой речи? О чем говорил Путин и что можно прочесть между строк? Ну, речь, конечно, была, на удивление, слабой, но это не проблема спичрайтеров, это проблема политического курса. Не спичрайтеры же выбирают политический курс, понимаете? Это выбор самого политика. Возможности спичрайтеров не безграничны. Они могут чуть-чуть, так сказать, подсластить, чуть-чуть припудрить, чтобы получше выглядело. Но изменить содержание курса они не в состоянии. И если человек говорит, я хочу воевать, ну, что тут с этим может сделать спичрайтер? Да? Или если человек говорит, я буду строить авторитарный строй, но ни один спичрайтер не сможет выдать, извините за выражение, дерьмо за конфетку. Да? И авторитаризм за демократию выдать, ну, ни один спичрайтер тоже не сможет. Поэтому текст пустой, но это претензия к самому Путину. Текст показал, что ему нечего сказать людям, ведь от него ждут, если и не признание того, что есть проблемы, окей, никто не рассчитывает на то, что Путин в этом признается, но хотя бы обозначение направления движения, которое позволит из этого тупика выйти. А он прямо такой, продолжаем, значит, все нормально, дорогие граждане. Не будет ни эскалации, не будет ни смягчения. Будем идти ровно тем путем, которым шли до этого, прямо вперед. А все знают, что впереди пропасть. И, конечно, главная эмоция по итогам этого просмотра у всех российских элит — это разочарование. То есть все надеялись, что, ну, может быть, он сейчас вот продемонстрирует адекватность. Нет, не продемонстрировал. Все надеялись, что, ну, может быть, у него есть какой-то план «Б». Может быть, сейчас он о нем расскажет. Нет, не рассказал. Значит, плана «Б» нет. Будет реализовывать план А план А ведет прямо в направлении тупика. Реальных политических решений там озвучено вообще не было. Там, значит, ну, наверное, три вещи можно выделить. Первое — повышение МРОТ. Ну да, народ, бедная часть населения будет рада. То есть это такая тупая попытка откупиться от россиян. Да? Они там, у них уровень жизни падает в результате санкций. Их в черных мешках все чаще обратно с Украины привозят. Вот, и новая волна мобилизации грозит. Вот он им подсластил пилюлю, значит, попытался значит, купить их лояльность, называя вещи своими именами. Окей, объявил о создании этого фонда, значит, который будет заботиться о ветеранах СВО. Значит, будут там им всяческие блага там обеспечивать социальные. Ну, окей, попытался купить вот лояльность, значит, в целом населения, МРОТ, и лояльность воюющей части населения, вот, значит, вот этот фонд поддержки СВОшников. Собственно говоря, все. И в последнюю ночь потом вписали, значит, кусок про то, что Россия выходит из состава, из договора о, значит, СНВ. Значит, то есть, почему я уверен, что вписали в последний момент? Потому что, знаете, вот спичрайтеры, они как пишут? Они стараются, чтобы текст был логичным, чтобы мысль не скакала, чтобы не было такое, значит, о чем-то одном сказал, потом о чем-то другом, потом снова к первому. Да? Вот такого быть не должно. То есть, если начал в начале речи говорить о внешней политике и о Западе, то вот все, что хотел сказать, сказал. Потом перешел, условно говоря, к экономике, к внутренней политике, значит, к социалке и закончил. Да? А тут получилось так, что долго говорит про Запад, значит, потом переходит к экономике, к внутренней политике, к социалке, и потом снова как вспоминает опять почему-то про Запад и говорит, а еще мы, кстати, выходим, значит, из состава, вот, из договора. И
ну, как бы, почему не здесь сказал, почему пришлось вот переносить. А если вы, кстати, вот этот кусочек про выход из СНВ, значит, уберете, то вы увидите, что текст абсолютно логичный без него. А тут он как дерьмо в глазу. Значит, это значит, что в последнюю секунду решение принималось, и просто в конце его дописали. Вот это все. Вот. А тут аккуратно вставлять уже просто времени не было. Значит, ну, то есть я это воспринял как доказательство того, что изначально этого куска не планировалось, и он стал реакцией на неожиданный визит Байдена. То есть Путину надо было чем-то ответить этим негодяям, да, вот иначе, ну, просто пацаны, что называется, засмеют. Ну, у Путина же вот эта логика, да, такая уголовная, питерская, там, он, значит, в значительной степени, вот тот политический процесс, который он реализует, мне кажется, что он ведет постоянно внутренний диалог вот с носителями этой питерской бандитской культуры, с такими Пригожинами, Ротенбергами всякими, знаете. И он все, что он не делает, он на ситуацию смотрит их глазами, ну так, чтобы выглядеть круто, чтобы вот пацаны не засмеяли. Ну и вот, чтобы, значит, пацаны не засмеяли, надо было чем-то ответить Байдену, Западу в целом. Ну и вот придумали такой ответ. Ну то есть просто на словах грозить ядерным оружием уже нельзя, ну, потому что сколько можно, ну, все уже смеются над этой пустой треп получается. Поэтому решили, что пора какую-то юридически обязывающую, значит, формулировку использовать. Ну вот придумали приостановление, значит, членства в этом договоре. Что Скажите, пожалуйста, интересно, он тут же... я перебью вас, извините, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, это может быть связано, понятно, что с визитом Байдена, вы уже об этом сказали, а еще с неудачным испытанием Сармата. Вот CNN написал о том, что именно в тот день, когда Байден был в Киеве, в Российской Федерации решили немножечко поиграть мускулами, но, как видим, получилось немножко в... Запуск не удался. Да, в другую медицинскую историю все это превратилось. Может быть, с этим связано то, что речь была дописана, переписана и принималось еще какое-то дополнительное решение? Исключать этого нельзя, но я сам вот это подтвердить не могу, потому что я следов, так сказать, вот куска про Сармат в тексте не видел. Не увидел сам. Вот я текст внимательно изучил, там про то, что там был кусок вот про Сармат, ну, я не вижу. Может быть, ну, он был, ну, то есть убрали просто и хорошо, аккуратно, грамотно, так сказать, почистили, и не торчат куски, да, а заплатки не видно, что называется. Вот, а вот в случае с вот этим договором про СНВ, вот это прям, ну, такой шов, знаете, слишком очевидный, заметный, видна более поздняя ставка. Так что я не исключаю, что история с Арматом имела место, но просто у меня своих источников по этому поводу нет, ничего не могу ни подтвердить, ни опровергнуть. Хотелось бы еще с вами обсудить лица, которые стали буквально мемами за эти сутки. И, конечно же, вы знаете, когда Путин говорил о рекордном урожае зерна, то, конечно же, сразу в Украине, перед глазами украинцев и тех людей, которые следят за реальным ходом событий в Украине на этой войне, всплывали в памяти и мешки украденные, и тонны с этими баржами украденного зерна украинского. Тут было понятно. Понятно, почему говорил о том, что нужно помогать ветеранам и тем, кто собирается стать ветераном, точнее, рабом Путина в войне. Понятно, нужно задобрить. Но когда речь зашла о виллах, вот что увидели вы на лицах слушающих? Ну, лица в целом были, конечно, очень мрачны. То есть люди уже даже не считали нужным, ну или внутренних сил не осталось уже, знаете, демонстрировать такой вот оптимизм какой-то. Ну, то есть они не считали нужным или возможным скрывать свои реальные эмоции. А эмоции, конечно, печальные. То есть они все понимают, ну вот они точно не дети, и они просто на вот эту пропагандистскую чепуху не купятся. То есть даже обычные россияне уже все меньше и меньше на это покупаются. Значит, а элита-то уже точно видят, что все летит в тартарары. И они очень сильно надеялись, что все-таки вот у Путина есть что-то в заготовке какие-то, которые он сейчас вытащит и продемонстрирует, что он по-прежнему твердой рукой, так сказать, там правит и способен спасти ситуацию. И они увидели, что в очередной раз они убедились, что нет, не способен. Нет, рука уже совсем не твердая. Что все, что он может, это вот заниматься трепологией такой, да, вот просто чесать языком. Ну да, это он делает хорошо, но все, сейчас политическая ситуация такова, что просто говорить мало. Вот раньше, когда все в целом развивалось в целом неплохо, можно было просто болтать, да, ситуация в целом улучшалась. Но сейчас-то она резко ухудшается.
Ну, то есть, проще говоря, Россия не в состоянии победить. Это очевидно. Значит, надо договариваться, тоже всем очевидно. Но, значит, способности договариваться он не демонстрирует. Он собирается воевать дальше. Это значит, что ресурсы государства будут окончательно исчерпаны, людские, финансовые, экономические. И закончится это все равно коллапсом. Ну, все же понимают, что Украины, с учетом фактора Запада, ресурсов намного больше, хватит на дольше. Ну, то есть у Украины есть два ключевых ресурса, которые нужны для победы, независимо от того, насколько будет тяжелой и длительной война. У нее есть поддержка с точки зрения вооружений, у них есть источники современного качественного оружия, и у нее есть абсолютное сплочение наций. Там, я вашу социологию видел, в общем-то, так слежу за этим. Ну, это феерическое, в общем-то, сплочение нации. Эта нация, невозможно, она не может проиграть. Даже если бы не было оружия, все равно бы выиграла. Вот. Просто больше крови бы пролила. А так еще и оружие самое лучшее современное. И нация такая сплоченная. Нечего противопоставить этому. Это все понимают на самом деле. Вот все те, кто сидят в зале, за исключением нескольких там клинических идиотов, конечно, там есть такие. Но их меньшинство. А большинство все понимает. И они видят, что Путин вот прямо, значит, капитан Титаника, значит, уже айсберг, и он такой полный вперед дает команду. Ну, вот радость для пассажиров. Давайте перейдем к пропагандистской чепухе, которую он подготовил сегодня простому русскому народу. Да? О выступлении его в Лужниках у нас есть небольшой отрывочек. Давайте послушаем, а затем обсудим кратко. Добрый день! Мы встречаемся с вами в преддверии Дня защитника Отечества. В этом словосочетании, в этих словах есть что-то мощное, огромное, я бы так сказал, мистическое и святое. Недаром одна из самых известных молитв начинается со слов «Отче наш», «Отче», «Отец». И в этом есть что-то очень близкое каждому человеку. Мы ведь говорим тоже и «Родина-мать». Речь идет о семье. Речь идет о чем-то огромном, мощном и в то же время близком сердцу каждого человека. Аббас, но увидели ли вы, что здесь двойник сегодня был, в отличие от вчерашнего Путина? Многие путиноведы уже разглядели разницу между двумя изображениями. Не буду, наверное, даже и спрашивать, слышали ли вы что-то новое в этом винегрете из «Родины матери», что там еще, скреп, да, «Отче наш» и все остальное. Нет, это было удивительно беспомощное выступление. Такое даже ощущение, что там, он просто решил сам выступить. То есть там не было заготовки даже, которые спичрайтеры писали. Потому что, я примерно представляю себе их уровень, но они такую ерунду не могли выдать. Ну, то есть вполне возможно, что он вот решил, что он сам скажет. Мне есть, так сказать, что сказать. Вот. Но получилось, конечно, полная ерунда. То есть сама идея как бы понятна и даже, я бы сказал, с политтехнологической точки зрения зачетная. Люди совершенно очевидно не хотят воевать за империю. Да, это миф, что русские спят и видят, значит, себя во главе империи. Ну, знаете, если так получится, что будет империя, значит, и за это не надо ничего платить, окей, нормально тогда. В принципе, все будут довольны. Большинство будет довольно. Значит, но проливать за это кровь, терпеть экономические мытарства, да пусть они к черту идут со своей империей, да. Я, значит, помню, в 2021 году Циркон, такой есть у нас социологический центр, они большое исследование провели, значит, по поводу отношения россиян к разным, значит, политическим феноменам, если можно так выразиться. Там полтора-два десятка где-то разных вещей, они людей спрашивали и просили их, значит, определиться, хорошо они к ним относятся или плохо. Там на самом первом месте, помню, стояла традиции, на удивление высоко оказались права человека, прогресс и так далее. Короче, империя оказалась на предпоследнем месте. Людей, которые, я точно цифру сейчас не помню, но люди, которые которые хорошо относятся к категории империя, меньше, чем тех, кто относится к ней плохо. Значит, где-то, сейчас скажу, в конце
Нет, не в конце, в начале осени 21 года, то есть последняя предвоенная осень. Значит, ну, потому что я не ссылаюсь на более поздние исследования, потому что они совсем неадекватными стали. После того, как началась война, там репрессии массовые, ну, замерить реальное общественное мнение в России невозможно. Вот. А осень 21 года, последняя предвоенная осень, россиянам вновь был задан вопрос, который Левада-центр время от времени задает. Он прямо осознанно так ставит людей перед жестким выбором. Какой вы хотели бы видеть Россию? Значит, сильной страной, которую уважают и даже побаиваются, или страной с высоким уровнем жизни, пусть даже она не будет одной из самых сильных. Значит, и вот отмечу, что за исключением 2014 года, после Крыма, число людей, которые выбирали второе, пусть лучше будет высокий уровень жизни и не обязательно быть сильными, оно всегда было выше числа людей, больше числа людей, которые хотели быть сильными. Но в последние несколько лет соотношение постоянно, значит, то есть, повторюсь, мирный вариант с хорошим уровнем жизни всегда выигрывал, за исключением одного раза в 2014 году. Но в последние несколько лет это соотношение постоянно ухудшалось еще в сторону, так сказать, империи. И последний опрос, он показал вот ровно треть, значит, за первый вариант, за имперский, и ровно 2/3 за второй вариант, за... То есть к черту империю, просто надо хорошо жить. Поэтому вот в этой ситуации Путину, конечно, вот имея такое общественное мнение, Путину, конечно, хотелось бы сделать так, ну, вот как-то вот сделать так, чтобы люди вроде как бы не за империю воюют, которую они в гробу видали, а за вот семью, да, за свой там очаг, за свой дом. Ну, то есть вот та самая мотивация, которая двигала людьми во время Великой Отечественной войны. Да, вы знаете, вас То есть напоминают надеяться- вот эти вот плакаты, которые по Крыму развесили, хоть камни с неба. А знаете, что сейчас происходит? А вот сейчас, сегодня в Мелитополе они готовятся к тому, чтобы прятаться в бомбоубежищах. И вот мы сегодня, буквально сейчас, будем об этом говорить с Иваном нашим Федоровым, следующим нашим собеседником. исследователем. И вот мы хотим Мы очень задать ему- благодарны вам, Аббас, Спасибо за эти цифры. уделенное нам время. Аббас Галямов, политтехнолог, присоединялся к нашему эфиру. Хорошего вам вечера.